Всем привет! Вот за 2 месяца впервые пошел сильный дождик у нас. Вроде бы надо порадоваться за свои растеницы, но дождь идет с сильным-сильным ветром. И вот прям загнуло мои петуньки, так жалко их. Смотрите, какие они несчастные висят. И вот эти петуньки все тоже загнулись. Это тоже вся даже переломала ее. И вот это несчастная такая вся петунька. Такой сильный дождь. В целом, конечно, надо порадоваться. Еще и гроза. Польет хоть нашу картошку, наши поля и вообще все вокруг, все растения и деревья. Какой кошмар. Даже велик свалило ветром. Велик у внучки упал от сильного ветра. Сильный ливень закончился, и посмотрите, как выглядит после дождя петуния. Вся такая бедная, несчастная, совсем никакого вида. И рядом бегония. Посмотрите, как она красиво выглядит. И ветер, и такой сильный ливень ей нипочем. И вот снова петуния. Очень пышный такой был кустик. И смотрите, как бедные цветочки все свисли. И снова бегония. Так что советую присмотреться к этому цветочку. Очень красивый цветок. И непогода ему нипочем. И с этой стороны то же самое. Такая вот бедная петуния. Всю ее раскидала по сторонам. И вот такая чудесная бегония. В этих горшочках на 5 литров у меня по 2 бегонии посажено. Я думаю, если бы посадить по 3 кустика, то смотрелось бы очень красиво и пышно. И вот эта махровая петуния была таким пышным кустиком. И что с ней стало во время дождя? Ну, а эту петуньку вообще сломала. Петушок сразу запел. Вот такое
коротенькое видео я сегодня для вас сняла в нашу непогоду, в сильный ветер и дождь. На этом я прощаюсь с вами. Ой, раскаты грома еще слышны. Желаю вам красивых цветов, хорошего настроения и отличной погоды. С вами была Настя. До новых встреч. Пока-пока.